Всем привет, с вами Владислав, и я веду Соблок о жизни. Ребят, девчат, я хочу вас поблагодарить, сказать вам спасибо огромное за вашу моральную поддержку и за вашу финансовую поддержку, за ваши донатики. Я себе приобрел холодильник, я уже об этом говорил, что холодильник я купил, но показать мне его, к сожалению, не получалось. И вот показываю вам его сейчас на данный момент. Сегодня 11 января 2018 года. Привезли мне холодильник 31 декабря. Прошел достаточно большой промежуток. Я попользовался и пока что минусов никаких не нашел. Единственное, что все-таки он, мне кажется, маловат. Если у меня появится девушка, в будущем ребенок, тогда этого холодильника для семьи, мне кажется, будет мало. Но вы там напишите, пожалуйста, в комментариях, дайте мне совет и скажите, как нормуль холодильник по вместимости или не нормуль. Ну а так, для одного, конечно же, круто. Еще раз вам огромное спасибо. Вы мне очень сильно помогли. И, кстати, помогаете до сих пор, и я это очень-очень ценю.